Душу й тіла, ми положим за нашу свободу і покажем, що ми брата, Слава Україні! Радська! Слава нації! Радська! Я надеюсь, что следствие работает объективно. Я надеюсь, что судья работает так, как нужно. Он не торопится, возможно, так и, так и необходимо. Я думаю, что адвокаты делают нечестную работу. Честно говоря, у меня двойственное отношение к этому, так как я их поддерживаю с одной точки зрения, что они тоже поддерживают Украину, поддерживают правосудие, они пришли одеты сейчас во флаги Украины, но я не понимаю, к чему эти пляски, так как День независимости уже закончился, и я не понимаю, чему они радуются. Я считаю, что самая лучшая будет поддержка для Украины – это вести себя тихо, мирно, спокойно, придерживаться порядка

подлюки! стоять! дети стоят! Вот ж охраняй, бандиты, блядь, дебилы! Дети стоят, не ругайтесь!